Продолжаем следить за обстановкой по паводку, за паводковой ситуацией в Республике Башкортостан. Прямо сейчас с нами в студии начальник пресс-службы Главного управления МЧС России по Республике Башкортостан Алик Шарафутдинов. Алик, доброе утро. Доброе утро. Да, доброе утро. Сейчас коллеги из Госкомитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям и из МЧС работают совместно с Центром управления Республики, прямые включения у нас. И мы знаем, что ситуацию держат под контролем, это самое главное. А в случае внезапного выявления угрозы, какие действия? Ну, кроме того, что не паниковать. Ну, да, как правильно отметили, главное не паниковать, собраться, так скажем, с мыслями, дать себе время немножко подумать и у себя в голове прокрутить порядок действий. Первое, что вы должны сделать, это позвонить по номеру 112, сообщить о надвигающей, так скажем, угрозе и примерный характер, то есть как быстро вода прибывает, если она спокойно прибывает. Да. Объяснить, где вы находитесь, что сейчас происходит. Без криков «спасите», «помогите», все пропало. То есть это же очень важно для принятия решений тех или иных спецслужб, которые будут непосредственно решать эту проблему. Службы, пока вы позвонили, службы уже к вам едут, но тем не менее, вы, когда вы понимаете, что ваш дом находится, например, рядышком с какой-то речкой, либо возможно подтопление, либо вода поступает, у вас уже заранее должен быть подготовлен, так скажем, тревожный чемоданчик. Это должны быть документы, необходимые медикаменты, если, например, чем-то больны, да? Для детей, если есть малолетние дети, тоже какие-то особые приспособления. То есть у вас должен быть тревожный чемоданчик, вы его быстренько схватили, чтобы не в панике все это собирать и вспоминать, где что лежит, а спокойненько выйти. И в случае, когда уже сотрудники приедут к вам на помощь, вы просто эвакуируетесь в пункте временного размещения. Слово «чемоданчик» здесь, наверное, ключевое, да, то есть не чемоданище, совершенно верно, чтобы быть мобильным, чтобы быстро можно было передвигаться. Ну, чтобы мы не тащили вот такой огромный чемодан, засовывали в лодку, который может потом еще перевернуться от такой тяжести. А там баян. Соответственно, да. То есть все самое ценное, важное, все, что вам нужно, и на первую, ну, как скажем, необходимость вы это все с собой берете. Были уже случаи, когда приходилось эвакуировать людей? Да, были такие случаи у нас в городе Давлеканово. Вот, вот 8 домов находились, так скажем, в низменной части города. Ну и, соответственно, вода вот подступала. Мы к жителям подходили на лодке, вытаскивали их из окон, потому что двери уже были заблокированы. Ну и, соответственно, спасали. Так спасено 8 человек, в том числе, вот вы видите на кадрах, собака, кошка. Кстати, о животных тоже забывать не стоит, потому что если, например, собака на привязи, то навряд ли она отвяжется. Ну, для этого, собственно, и привязывали. А вода быстро поступает? Просто никогда не видела этого. Бывает, что вода очень быстро поступает, то есть она как быстро поступает, бывает так же быстро и уходит. То есть есть какие-то моменты, которые вода скапливается, например, в низменный участок быстро все стекает. Если, например, у нас обильное снеготаяние, либо выход на пойму реки уже. Соответственно, есть моменты, когда может в течение часа-двух даже прибыть вода. Ну, что делать в первые минуты, как вода начала поступать, мы выяснили. На какую помощь можно рассчитывать? Ну, в первую очередь, это эвакуация. Мы эвакуируем. Далее, соответственно, кроме того, прочищаем необходимые водосливные каналы, да, может быть, просто что-то забилось где-то, какая-то труба, ну и, соответственно, ее надо просто прочистить, чтобы вода моментально ушла. Кстати, такие случаи неоднократные, и жители, которые знают, что у них есть труба, убедительно просим ее просто почистить, потому что некоторые просто, ну, забывают про нее, либо не чистят ее своевременно, ну и вода начинает потихонечку копиться. Мы в эфире видели фото и видео из Давлеканова, там речка Мородымка разлилась. Как сейчас обстановка? В речку Муродымка стекает Дема. Дема сейчас у нас растет, я имею в виду уровень воды ее растет. Соответственно, сама Дема спокойно проходит, но тем не менее вот речка Муродымка была наполнена талыми водами. То есть обильное снеготание, резкое потепление у нас, помните, плюс 16 даже было. Эта вся вода быстро скопилась, ну и также быстро ушла. Вот как я уже сказал, в течение 2 часов ее уже там практически не стало. С нами на связи из Давлеканова прямо сейчас начальник 117-й пожарно-спасательной части 16-го пожарно-спасательного отряда Главного управления МЧС России по Республике Башкортостан Аюб Гарипов. Аюб, доброе утро. Какая обстановка сейчас рядом с вами? Где вы находитесь? 3 апреля 2024 года, 17 часов 06 минут. Открыть дежурный диспетчер 117-й пожарно-спасательной части 16-го пожарно-спасательного отряда Главного управления поступило телефонное сообщение о том, что в связи с резким поднятием уровня воды на речке Мородымка
затоплены жилые дома частного сектора по улицам Тимирязева, Камская и Пролетарская. На место вызова было направлено одно отделение дежурного караула для проведения аварийно-спасательных работ. В ходе проведения аварийно-спасательных работ в зоны затопления были эвакуированы 18 человек. Из них 10 человек были эвакуированы самостоятельно, 8 человек, в том числе 2 детей, были эвакуированы с применением флаг-средств. На сегодняшний день уровень воды в речке Бородынка снизилась и не представляет угрозы жизни и здоровья населения, проживающих в данном микрорайоне. Аюб, мы благодарим вас за информацию и благодарим за ту работу, которую вы выполняете. Да, будем также следить пристально за происходящим. Ну что, потапливают не только ведь дома, потапливают еще дороги. Движение на таких дорогах наверняка ограничивают. И бывают случаи, когда проезжают по дороге, невзирая на запрещающие знаки. Ну, насколько это разумно? Но у нас такие случаи происходили в республике, уже их было 3. Бывали так, что с угрозой для жизни, для самих себя в первую очередь. Когда человек едет туда, куда запрещено ехать, соответственно, он уже целенаправленно едет в какую-то определенную сложную ситуацию. И такая ситуация у нас сложилась в Кушнаренском районе, там была река Чермоса, она разлилась, уровень поднялся до 2 метров, соответственно, машина, так скажем, ехала по дороге, но в какой-то момент течением ее снесло в кювет. Соответственно, она ушла полностью по крышу в воду. Люди, которые там находились, это мужчина, женщина и 14-летний, кстати говоря, подросток, они вылезли из машины, залезли на дерево и дождались спасателей. Слава богу, что телефон у них остался, так скажем, в кармане у кого, да, вот у мужчины. Он позвонил спасателям, они оперативно приехали, подошли к людям на лодке, ну и, соответственно, спасли. В общем, добавили Да, вам молодцы, работы, классно. несмотря на то, что был запрещающий знак. Я думаю, что есть смысл сказать, ни в коем случае не нужно игнорировать запрещающие знаки, тем более, что подвергают опасности не только В себя, первую но и очередь, ваша пассажиров. жизнь, да, ваше здоровье, тем Конечно. более малолетний ребенок. Сейчас все внимание приковано к Оренбургской области, Корску. Но ситуация там просто критическая, да, все мы это знаем. Еще мы знаем, что наши спасатели, они отправились туда также помогать жителям Орска. Да, наши спасатели действительно отправились. У них есть специальная техника повышенной проходимости, которая в том числе и может плавать. Есть специальные плавательные средства этой лодки, да. И вот с 5 числа они там уже работают. Ими спасено уже порядка 150 человек, которые были, так скажем, заблокированы в своих жилых домах, и требовалась эвакуация их. Кроме того, из них это 40 детей. Ну и, конечно же, не оставляем братьев наших меньше, это различные скот, потому что все-таки это частная территория, да, это есть и свиньи, есть кошки, собаки, достаточно много, десятки таких животных уже спасено. А нет ли опасности, что вот эта большая вода из Оренбургской области придет к нам в Башкортостан? Для жителей Республики Башкортостан вот эта угроза от такой воды, которая сейчас находится в Орске, нету. Сюда мы Я думаю, да, что есть смысл сейчас успокоить жителей Башкортостана. То есть у нас все под контролем. Все под Следим. контролем, ситуацию держим на ежедневном мониторинге. У нас работают и гидропосты автоматические, и стационарные. То есть любое изменение уровня воды мы сразу реагируем. Оперативная группа у нас работает в ежесуточном режиме, как уже было отмечено коллегами, да. Выезжает на место в случае любого обращения, точно адресно отрабатываем и оказываем необходимую помощь. Это возможно и откачка, очистка водопропускных труб, возможно эвакуация. Пункты временного размещения всегда готовы к приему жителей. Номер телефона 112, тревожный чемоданчик собрать, если вы живете в зоне подтопления. QR-код на экране вашего телевизора прямо сейчас, который можно отсканировать и самостоятельно следить за паводковой ситуацией в Республике Башкортостан. Но нам спокойно от ваших слов, все под контролем, и это очень хорошо. Да. Весна Все будет неизбежна, хорошо, вместе да. мы справимся. Весна неизбежна, но ее последствия вполне себе можно пережить. Давайте будем бдительны и не будем паниковать. Благодарим вас за работу и ваших коллег. Спасибо.